Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. Одна маленькая радость может прогнать 100 печалей. Живите радостно. Вы на канале Поли Стич. Шью, а лоскутков меньше не становится. Перебираю ткани, где получается, вырезаю квадраты 21 на 21 сантиметр, где могу 15 на 15. Из мелких кусочков стараюсь выкроить квадраты 10,5 на 10,5 сантиметров или прямоугольники. Потом складываем эти детали попарно, темную ткань со светлой. Делаем контрастное соединение и прошиваем эти заготовки. Сейчас на экране вы увидите схемы. Можете поставить на паузу и перерисовать. Конечно, это я уже показывала. Но каждый день приходят новые зрители, и пусть вся информация будет в одном ролике. Маленькие квадраты провели диагональ, прокладываем 2 шва на ширину лапки по обе стороны от диагонали. Прямоугольники – швы по намеченным гипотенузам внутренних треугольников. Квадраты 15 на 15 сантиметров, шов по периметру. Квадраты 21 на 21 сантиметр проведем 2 диагонали, швы по обе стороны обеих диагоналей. Все заготовки отшили, проутюжили, чтобы ткани лежали ровно. Отрежем лишние уголки и разрежем детали по диагоналям. Из маленьких заготовок получаются 2 детали. Из квадратов 15 на 15 сантиметров 4 заготовки. На самых больших заготовках делаем разрезы по диагоналям и еще по перпендикулярам каждую сторону. 8 деталей. Все проутюжим и можно приступать к работе. Пока еще толком не придумала, что это будет, но хочется собрать узор из отдельных ромбов-кристаллов разного цвета. Вот здесь как раз и пригодится то, что детали мы делали контрастными. Так четче читается рисунок. Конечно, темные ромбы можно собирать из одной ткани, но мне хочется немного поэкспериментировать, так интересней. Без конца перекладывать ткани не будешь, остановлюсь на таком варианте. Раскладка 6 на 6 квадратов. Сшивать будем все полотно сразу, вертикальными колоннами. Сначала соединим вместе первую и вторую, потом третью и четвертую, пятую и шестую. Подготовленные детали сложим стопочкой и приступим к работе. Строчку делаем мелкой, нитки нейтральные, серые. Закрепки обязательны. Это лоскутное шитье, кусочки мелкие, все должно быть очень крепко прошито. Шьем гирляндой, нитки не обрываем. Отшитые детали раскрываем. Они все держатся на нитках. Конечно, надо их проутюжить. Но в хлопковой ткани швы можно разгладить просто ногтем. Складываем подготовленные детали одну колонку на другую. Места швов закалываем булавочками. Потом также присоединяем оставшиеся детали. Полотно прошито, детали держатся на швах.
Остается только сделать горизонтальные швы, все соединить в одно целое. А вот сейчас все надо тщательно проутюжить, чтобы ни 1 миллиметр ткани не потерялся. Готовим сэндвич. Ткань для обратной стороны, синтепон, красивая лоскутная деталь. Синтепон и изнанка на пару сантиметров должны быть больше лоскутного верха. Закалываем все слои английскими булавками для квилтинга. Они изогнутые, крепкие и острые. Как простегивать? Хочу подчеркнуть эти цветные ромбы. Шьем просто, прямой строчкой, в шов. Эти косые срезы и швы по диагоналям самые уязвимые. В этом узоре из ромбов мне очень хотелось сделать дополнительные швы. Ромбы внутри ромбов. И на темном фоне, и на светлом. Это, конечно, укрепило детали, но с другой стороны пропала пышность. Уже после простегивания тщательно выравниваем стороны и углы и отрезаем все лишнее. Получился интересный блок. С изнанки, видите, фактурная стежка. А вот и другие заготовки, которые отшивала чуть раньше. Сейчас их уже 6, все с разным узором. Мастер-классы на их изготовление есть в описании. И еще создала целый плейлист «Треугольные фантазии». В нем будут все видео по пошиву блоков из таких заготовок квадратов. Вы можете посмотреть, присмотреть себе в копилочку какой-то один блок и сшить самую простую декоративную подушку. А можете нашить много заготовок. Соединение бейками я уже показывала в нескольких своих видео. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые видео. Ставьте классы, пишите комментарии. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!